Здравствуйте. Ну, во-первых, сразу информация. Для моих постоянных зрителей огромнейшее вам спасибо. Нас уже 50 тысяч, то есть 50 тысяч подписчиков. За последние 17 дней на мой канал подписалось более 10 тысяч человек. Ну, это фантастический результат. На вчерашнем стриме присутствовало более 2000 человек. То есть мы растем очень быстро. Люди хотят знать правду, а самое главное, люди не просто хотят слышать тупую критику, люди хотят слышать, что делать. Именно этим я и занимаюсь, именно это я и рассказываю. Поэтому, если вы новый человек на моем канале, тоже подпишитесь, поставьте колокольчик, это очень важно. И не забывайте, каждое воскресенье 20:00 по киевскому времени я провожу стримы, прямой эфир, живое общение. Присоединяйтесь, буду отвечать на ваши вопросы. Значит, по теме дня. Уже набило оскомину словосочетание «ленд-лиз», которое там торжественно было подписано, которое было обещано Байденом, но ничего из ленд-лиза на данный момент в Украину не поступило. То есть, прямо говоря, Украина не пользуется ленд-лизом, никто его Украине не дал. Значит, 1 января Олег Притула, украинец, который проживает здесь, в Майами, там, где и я, организовал в Вашингтоне под Белым домом акцию «Ленд-лиз, плиз», то есть с просьбой все-таки дать Украине ленд-лиз. Приехал Андрей Ларионов, много людей собралось, то есть очень серйозне мероприятие. Стоїмо тут біля Білого дому, щоб привітати з Новим роком американський і український народи. Стоїмо тут за українських воїнів, які вже ніколи не повернуться з війни, за матерів і батьків, які ніколи більше не побачать своїх синів. Що я говорю? Якби до українського телебачення представити американських ветеранів, які походження воєнних, які походження мають коріння українське, щоб вони більше українцям розказали, що ленд-ліз потрібний зараз. Вони і більше українців, я думаю, будуть їх слухати, тому що вони воїни найсильнішої армії в світі. Як би ми це організували? Верніться 75 років історії, як почалася війна між Англією і Німеччиною. Америка трошки посилала, але вони вже мали тоді ленд-ліз, бо вони знали, що англійці не дадуть собі самі раду. Правді, були два вороги, були комуністи, але, на жаль, комуністи були нашими аліантами. Ветеран американського війська під час В'єтнаму. А я тільки саме скінчив читати книжку про Другу світову війну. Я вже читав, може, 200 книжок, тому що я пишу 2 книжки сам про Другу світову війну. І довідався, що сам Сталін сказав, що без ленд-лізу би не було ніякої мови виграти цю війну проти Німеччини. Англія також би дуже скоро впала. Так що цей ленд-ліз цілковито змінив хід Другої світової війни. І так само він може цілковито змінити хід цієї війни, якщо він піде в дію. Я хочу додати ще одну річ. З нами тут є товариш, приятель Ларіонов. Сам Ларіонов є і росіянин, він є інтелектуал. І американський народ, взагалі європейські люди не знають, що саме крем де ла крем російської інтелігенції, вони всі проти Путіна, проти цієї війни. Так що якщо американці бояться, або якщо західноєвропейці бояться, щоб в якийсь спосіб не образити Росію, що треба поволі працювати, щоб їх не в якийсь спосіб образити, вони не розуміють, що ціла інтелектуальна Росія є проти цієї війни, і вони мають альянсу в самій Росії. Так що ми всі повинні з'єднатися, не тільки українці разом з своїми захисниками, так як американці, але сама інтелектуальна Росія є проти цієї війни. Найстрашніше для Путіна – це ленд-ліз. Ми, люди світла, всієї землі, добиваємося зброї для українського воїна, щоб перемогти, щоб швидко добити фашистську Росію і зберегти світ. Ми маємо міст між президентами і парламентами. І ми хочемо мати ще один великий людський міст для того, щоб діяти негайно. Сьогодні 1 января нового 2023 года, 13 часов, Белый дом, площадка перед Белым домом. Здесь сегодня собрались люди, выступающие за полную поддержку Украины.
поддержку всеми видами помощи и, прежде всего, конечно, военной помощи. Самое главное событие ушедшего года и наступившего года – это агрессия, которая была развязана путинским режимом против Украины, которая приводит к гибели огромного количества людей, разрушению страны, беженцам, миллионам беженцев. И это чудовищное преступление продолжается. Украинская армия, вооруженные силы Украины мужественно защищают страну и достигли больших успехов. Тем не менее, самого главного, что не хватает вооруженным силам Украины, это оружие. Об этом говорят все, это говорят на линии фронта, это говорят офицеры, это говорят генералы, это говорят командующие, это говорят все командующие вооруженных сил Украины. Нет оружия. Если бы было оружие, то они уже давно смогли бы освободить и всю территорию Украины, и освободить те миллионы украинцев, которые сейчас находятся под игом оккупации. Такое оружие может дать западный мир, могут дать Соединенные Штаты. Более того, Соединенные Штаты, Конгресс Соединенных Штатов Америки принял самый важный закон, который позволяет осуществлять практически неограниченные поставки вооружений для Украины. Это закон о ленд-лізі для України. Я із Нью-Йорка. Я приїхав з дружиною. Єдина причина, чому Путін до цих пір, розуміючи, що він програє, не вивів свої війська, єдина причина – це тому, що не йде ленд-ліз. І якби ленд-ліз пішов, це б закінчилося б дуже швидко. Дякую. У нас в Америці є повно зарезервованої зброї. І я звертаюся до українок, жінок, звертайтеся до американських народу, не до Білого дому, а до американського народу, щоб він примусив Білий дім дати ленд-ліз. Navy, ветеран морского флота Соединенных Штатов Америки. Я тетя бойца военного, который сейчас воюет на фронте под Бахмутом. Я привезла месседж от калифорнийцев. Я прилетела из Калифорнии, я калифорнийка, урожденная в Одессе. Я привезла месседж от всех калифорнийцев к правительству Соединенных Штатов Америки. Пожалуйста, дайте нам все оружие, все критическое, необходимое, жизненно необходимое оружие, которое нужно украинцам для того, чтобы воевать и отвоевать их свободу и независимость, и отвоевать их жизни. Все оружие, которое просил Зеленский и Залужный. Thank you. Дякую. У меня очень много друзей, которые со мной спорят. И не то, что они не спорят, друзья как раз меня поддерживают, но очень много людей, которых я слышу, которые говорят: перестаньте говорить ерунду, зачем вам ленд-лиз, вам придется за него платить и так далее. Я попыталась в этом разобраться, и вы знаете, я разобралась, что действительно платили мы, да, даже Советский Союз платил после ленд-лиза 41-45 года, но абсолютно все историки, и сам Сталин признал, что без ленд-лиза американского мы бы никогда в жизни не выиграли Великую Отечественную войну. Нас этому не учили в школе, мы к этому не привыкли, но это правда, это факт. И этот факт остается фактом на сегодняшний день. Без ленд-лиза из Америки Украине будет очень тяжело выиграть эту войну. А нам нужно остановить геноцид народа, простых людей. И сегодня, когда возмущаются, говорят, нам придется оплатить, я говорю: окей, давайте представим себе, что у вас выходной день, и абсолютно никто не работает, и вас вдруг затапливает сосед, и все это из вашего унитаза летит к вам в комнату. Вы будете стоять и думать, надо вам заплатить или нет сегодня слесарю? Нет, конечно, вы будете ему звонить и кричать: прибегай, бегом, вычищай это все. Но после того, как он вычистит, вы пойдете к соседу и заставите его заплатить за то, что он сделал. Так же точно и в этот раз. Не мы будем платить, будет платить тот, кто начал эту войну. И, пожалуйста, не надо путать это все, и не надо бояться этого. Нам надо требовать то, что народ американский выразил свое желание. Они подписали этот ленд-лиз, президент Байден подписал этот ленд-лиз, а теперь мы просто просим, чтобы он его выполнил и дал оружие остановить этот геноцид. Одягайте жовті шапочки, приходьте під посольство, під консульство, до Білого дому різних країн і заявляйте про те, що треба Україні. Тому що кожен день дуже дорогий
і вартий життів і крові українців і дітей. Будь ласка, підтримайте нас, і я думаю, що перемога буде за нами. Слава Україні! Тримайтеся, хлопці, сильно. Ми дуже горді з вас. Що будемо тут робити, агітувати, щоб всю зброю, що є потрібно, яким способом, чи через ленд-ліз, все одно ми є за тим, аби ви то одержали те, що є потрібно. Дякую, хлопці. Слава Україні! Він стоїть, ніхто його не включає. Ми просимо Байдена і включити ленд-ліз для того, щоб пішла справжня допомога Україні. Україна виграє, але потрібна допомога. І я звертаюся до всієї діаспори, хоч би з цих 5 мільйонів, які в Америці живуть українці, приїхало б хоч 500 000, то була б зовсім інша справа. Ми повинні згуртуватися і об'єднатися. Ми потрібні Україні. Відбувається сьогодні. Я вважаю, що це є величезний початок. І я хотів би подякувати Diaspora.ua за те, що вони розпочали таку роботу. Виявляється, нас є набагато більше, ніж ми собі могли до того уявити. І я ще раз дякую і разом до перемоги. Некоторые люди еще в Ютубе, вы знаете, тоже эту тему как бы муссируют. Я эту тему долгое время не поднимал и считаю, что сейчас нужно об этом поговорить. Сейчас я вам скажу свою точку зрения, а потом я расскажу, кто противник ленд-лиза. И идет целая кампания. И опять-таки, если вы думаете, что что-то случайно происходит или как-то так получается, никаких случайностей в политике не бывает. Значит, смотрите. Главнокомандующий Вооруженных сил Украины Валерий Залужный четко написал: в количестве, в наименовании мне нужно это, и мы решим те задачи, которые стоят перед нашей армией. Если так стоит вопрос, значит, почему это оружие не идет? Потому что Байден его не дает. Нужно ли это? Ну, если Залужный говорит, что вот мне нужно конкретно вот это оружие, вот смотрите, значит нужно. Но тишина. Байден это оружие не выдает. Почему? Потому что Байден не хочет эскалации. Байден надеется, этот конфликт как-то сойдет на нет. И где-то я согласен, что нужно все заканчивать мирными переговорами, потому что все равно в любом случае этим все по идее должно закончиться. Но прогноз по всем военным этим раскладам, что война это все равно же политика. Я сделаю в отдельном видео, чтобы сейчас говорить сугубо о ленд-лизе. Так вот, ленд-лиз нужен 100%. Сорос конкретно против ленд-лиза. Почему? Потому что Соросу нужно как можно дольше, чтобы это все происходило. Как можно больше движухи для того, чтобы Сорос мог делать свои дела. Соответственно, через фонд Сороса финансируются разные негодяи, которые вам сейчас в уши вкладывают совершенно другие вещи. Но президент Байден подписал ленд-лиз. Почему мы его не используем? Это загадка. На самом деле все гораздо проще. С именами, фамилиями негодяев, которые против ленд-лиза, которые ведут информационную кампанию против ленд-лиза, я вас ознакомлю в следующем видео. У меня будет 2 видео подряд, как бы посвящено одной и той же тематике, только следующее уже с фамилиями, с персоналиями. И там тоже все очень интересно. Напишите, пожалуйста, уважаемые зрители, как вы считаете, нужен ленд-лиз Украине или ленд-лиз нам не нужен? Это тоже важно знать и понимать мне. Если вы заметили, то про ленд-лиз молчит и Зеленский. Почему молчит про ленд-лиз Зеленский? Большая загадка. Но тоже не случайно. То есть есть разные версии по этому поводу. Есть версия, что это все было подписано, чтобы шугануть Путина. И как бы никто не собирался его выдавать, никто не собирался им пользоваться. А это все как бы сугубо игра на публику между Украиной и США для Путина. Для того, чтобы Путин понял, что он столкнется с очень серьезным военным сопротивлением. Я не знаю, я не присутствовал, как там все на самом деле в кулуарах, но я знаю, что любой президент США, вне зависимости от фамилии, это не клоун, который просто так что-то подписывает, на весь мир объявляет, где участвуют конгрессмены. Это все очень-очень серьезно. Поэтому эту версию я сразу отбрасываю. Также я хочу обратиться и сказать тем людям, которых буквально зашугали, вложили в уши те самые соросята, ведь все соровские СМИ, не только СМИ, журналистики, расследователи, которые все финансируются, это все грантоеды, которые живут за бабки фонда Сороса и порожняк свой снимают тоже за его деньги. Значит, они все продвигают такую идею, что Трамп это что-то ужасное для Украины. Они специально делают некорректные переводы с американской прессы, то бишь с английского языка на украинский и на русский, чтобы демонизировать Трампа в глазах всех украинцев. Демонизировать республиканскую партию.
Еще раз обращаюсь, вот на последнем стриме я поднимал эту тему, обращаюсь к зрителям. Вот смотрите, есть США, успешная страна, где я сейчас нахожусь и вижу это все своими глазами, где люди работают, живут по правильным принципам, с кучей своих проблем, сейчас не об этом, значит, которые платят налоги. Где-то много-много тысяч миль от них происходит война. Эти люди должны без своего на то согласия давать деньги в эту страну, в Украину я имею в виду. Почему США должна содержать украинский бюджет? Потому что экономики кранты. Все содержится благодаря американским и европейским партнерам. Почему Америка должна просто так предоставлять оружие? Задумайтесь, почему люди, которые сидят в Украине, считают, что нам должен весь мир? У нас по состоянию на 24 февраля все было хреново. Рейтинг Зеленского падал, ничего не происходило, наступал экономический коллапс. Коррупция достигла неимоверных высот. Офис президента, во главе которого стоит Ермак, вы посмотрите, обязательно зайдите, кто первый раз на моем канале видео про Ермака я снял. Я считаю, что это крот и агент КГБ, агент России. Набрала за 3 дня более 170 тысяч просмотров. Обязательно зайдите, посмотрите, вы, возможно, очень много интересного для себя узнаете. Почему это все должны финансировать американцы? У меня ранее был аргумент, что Украина – плод демократии в Европе. Глядя на действия президента Зеленского, никакой демократии и не пахнет. Закон о медиа, который он подписал, уничтожает всю свободу слова. Что касается судов, он похерил все, что Венецианская комиссия прописала сделать, для того, чтобы узурпировать власть. Правая рука по судам, по всем юридическим делам Андрея Ермака, Олег Татаров курирует все суды. В Украине могут посадить, засудить любого, подкинуть наркотики любому, закинуть его в КПЗ на несколько лет, типа ведется следствие. Жизнь человека, свобода человека, права человека ничего не стоит ни в Украине, ни в России, ни в другой постсоветской стране. Некоторые даже считают, что США должны повлиять на то, чтобы Зеленский открыл границы для мужчин. То есть у наших людей в голове засела такая штука, что все за нас кто-то должен сделать. Но возвращаясь к теме того, что демонизируют республиканскую партию Трампа, повторяю, это работа Сороса. Повторяю, на самом деле все не так. В республиканской партии есть разные люди. Кто-то за помощь Украине, кто-то против помощи Украине, кто-то посредине. И я, являюсь украинцем, который вынужден находиться сейчас в политической эмиграции в США благодаря Ермаку, я хочу вам сказать, что такое посредине. Это когда мы хотим все помощи для своей страны. Есть республиканцы, которые понимают, что Путин это Гитлер номер 2 и нужно с этим что-то делать. Которые за то, чтобы дать помощь, но при тотальном аудите. Те вещи, те документы, те сведения, которые передали мне, находясь здесь в США, которые я, возможно, передам туда, куда надо, я не хочу навредить своей стране, указывают на то, что не совсем по назначению используется помощь наших западных партнеров военных. Что куча негодяев засела и в Министерстве обороны, и кое-какие люди в ВСУ тоже торгуют и позициями, и всем остальным. Это ненормальная ситуация. Да, это присутствует во всех войнах. Но сейчас то, что переживают наши люди, то, что уже пережили, надо с этим бороться. Чем я и занимаюсь, и вас призываю. Понимаете? Да, видео так растянулось вроде как про ленд-лиз и уже обо всем на свете. На самом-то деле все это все равно вокруг ленд-лиза крутится. Потому что если бы сейчас Украина получила ленд-лиз, на фронте дела пошли бы ой-ой-ой как вперед и в гору. А теперь наступают холода в Украине, самые жесткие. У Путина осталось мало времени, потому что ясное дело, что весной, летом воевать это совсем другое, чем зимой. Понимаете? Когда короткий световой день, когда холодно, когда энергоинфраструктура уже и так пострадала, для него это как раз самое то. Лукашенко додавливает, чтобы он участвовал в этой войне полноценно. То есть, друзья, происходят страшнейшие вещи. Но находятся в Украине негодяи, которые через свои YouTube-каналы, через свои средства массовой информации, телеграм-каналы рассказывают вам совершенно другое. Вкладывают вам в уши всякую хрень, вранье. Не верьте в это. Я вас прошу, подпишитесь на мой канал, посмотрите видео, поприсутствуйте на стримах. Послушайте альтернативную точку зрения, сделайте выводы, пожалуйста, сами. Не позволяйте, чтобы никто не влез вам в голову, никакое программное обеспечение вам не зашил то, которое не нужно. Постарайтесь смотреть и анализировать самостоятельно. Поверьте, что ничего простого не будет. Не ждите мессию, не просите у меня, чтобы я вам назвал фамилию, за кого голосовать на следующих выборах. Все гораздо сложнее. В следующем видео я расскажу вам с фамилиями, покажу негодяев, которые ведут информационную кампанию против ленд-лиза, которые работают на Сороса, которые вредят Украине, вредят украинцам
и делают это в военное время просто за бабки своих хозяев, ни больше, ни меньше. Или негодяи, которые работают на офис президента Украины. Очень популярные негодяи. Поэтому подпишитесь на канал и до новых встреч. Пока.